Ой, как солнце летует в июле. Ой, как солнце летует в июле. Я воды сейчас выпил в ведро. Ах, сегодня меня обманули. В в квартирном бюро. Вот встаю, задаю вопросы посреди сумасшедшего дня. Я же сытый, не голый, не босый. Почему вдруг обули меня, почему мне порой нет здесь смеха? И терпение требует сил. Я же недавно только приехал в СНГ, я Израиль любил. Уделялись ивриту минуты. С книгой книг был немного знаком. Востою в Тель-Авиве обутый. Не для этой погоды при том, как вот эти мужчины в шапках, в черных кипах и черных плащах. Как вот эти малышки, солдатки, здоровенные сумки в руках. Ой, какое здесь солнце в июле. Сорок лет вел сюда Моисей, где сегодня меня обманули, где я русский и все же еврей.